Алексей, Алёшенька, сынок, сегодня праздник у тебя с утра, и думаю, понятно всем волнение. Вот и тебе теперь пришла пора начать свое иное летоисчисление. Завет мой материнский ты прими, пусть будет он не красочный, не яркий. Ты правильно, сынок, меня пойми, смысл жизни составляют не подарки. Любовь моя к тебе безмерна и чиста, не айс дал мне сына в тихом парке. Я мать, тебя я родила, и с той поры живу твоим подарком. Но быстро подошел заветный срок, тебе необходима жизнь иная. Мой взрослый сын, мой маленький сынок, и вот уже твою жену встречаю. Но не грущу, тоски меня не взять, мои вы оба воедино. Я счастлива, так может только мать счастливой быть, родить такого сына. Мой взрослый сын, ты жизнь моя, и пусть соединятся ваши сонные руки, и пусть же ваша юная семья не знает ни печали, ни разлуки. Впереди так много ждет тебя сюрпризов, светлых и приятных, и судьбы капризов. Ваша жизнь – дорога, без конца и края, где-то очень ровная, кое-где кривая. Главное – не сбиться, не уйти от цели, чтоб дороги чувства искренне грубели. Будь трудолюбивым, старицей вернется, добрым, справедливым, счастье вернется. Будь всегда настырным в достижении цели, чтобы лень, безделье вдруг не одолели. С дружбой и любовью в жизни чтоб шагалось, все, что ты задумал, в жизни получалось. Невзгод тропинку на пути не встретил, будь счастливым самым, ты на белом свете. Ну, папа, конечно, я не могу таких речей тебе сказать, но я хочу, чтобы ты уже научился в этой жизни. Я тебе хочу пожелать, чтобы ты учился быть добрым, отзывчивым, кто бы тебя к тебе не подходил, кто бы тебя не окружал. Научись любить и уважать всех людей, кто тебя окружает. Спасибо. Сыночек, мы благословляем тебя на долгую, счастливую семейную жизнь. Будь счастлив. Во имя Отца, Сына и Святого Духа.